Здравствуйте, мои дорогие подписчики, уважаемые гости моего канала. С вами я, ваш личный таролог Валентина. И у нас святочные гадания продолжаются. И тема нашего сегодняшнего расклада будет такой. Гремит, стучит, что на вашем пороге стоит. Работать у нас сегодня будет волшебное зеркало Ленорман и Таро Гранд Люкс. Стучит, гремит, на вашем пороге стоит. А открывать будем мы на Таро Гранд Люкс. Дорогие мои, я хочу вас заранее поблагодарить за подписку на мой канал, за ваши лайки, за ваши комментарии. Кому нужна частная консультация, под каждым моим видео есть ссылочка, как вы можете со мной связаться. Однажды у мудреца спросили, долго ли ждать перемен к лучшему? Если ждать, то долго, ответил старец. Дорогие мои, не ждите, когда все само придет само по себе. Так в принципе не бывает. Действуйте, и тогда ваши ожидания не заставят себя ждать. Итак, что же гремит? И здесь карта совы. И по нумерологии 1 плюс 2, троечка, действие. Да, а гремят у вас разговоры, гремят какие-то обсуждения, будете что-то обсуждать, будете что-то, какие-то разговоры, может быть, которые обсуждать какие-то проблемы и вопросы, которые не давали вам покоя, которые было сложно разрешить. И давайте на Таро откроем, что же все-таки гремит и что же это за разговоры, которые не дают вам покоя. А, дорогие мои, эти разговоры, эти действия напрямую касаются вашей судьбы, вашей жизни, перемены в вашей судьбе и в вашей жизни. Дорогие мои девочки и мальчики, мир не белый и не черный, мир такой, каким его видишь ты. Прекратите переживать и нервничать, и накручивать себя. Колесо фортуны. То, что должно произойти, произойдет. И изменения в вашей жизни, так или иначе, они уже на вашем пороге. Вот я еще не успела открыть карту. Карта мир. Дорогие мои, гремит у вас в жизни то, что ваша жизнь меняется, ваша судьба не на 180, а на 360 градусов. Колесо фортуны, карта, мир, старшие арканы в буквальном смысле о том, что перемены вас ждут, как в личной жизни, так в карьере, так в финансах. У кого-то получается даже по этим картам, что вы переедете жить в другую страну, минимально в другой город. Вы начнете что-то новое в своей жизни. Может быть, вы переживали, что у вас никак не получалось это начать. Кто-то сменит сферу своей деятельности, кто-то пойдет на обучение, кто-то вообще поменяет направление в профессиональной своей деятельности настолько радикально, что уйдет в такую стезю, которую раньше вы даже себе не представляли, что у вас что-то здесь может получиться. Но, как говорится, пути Господни неисповедим. Дорогие мои, ваша личная жизнь также меняется радикально. И шестерка жезлов, да, от вас нужны действия. Вот то, что в самом начале я вам сказала, не сидите ждать, когда все свалится само собой. Так в принципе не бывает. И о чем вы переживали, ваши мысли, которые не давали вам покоя, то, что вы были связаны по рукам и ногам, у вас были завязаны глаза, вы не знали, что делать и как действовать, потому что многие уже готовились к этим переменам, и многие ждали их, но были какие-то препятствия вне зависимости от вас. И сейчас эти перемены в буквальном смысле слова буквально гремят уже. Они уже идут. И все действия, которые вы предпринимали до сих пор, идут на реализацию. И снова у нас семерка жезлов, шестерка жезлов сменяется на семерку. Да, еще придется приложить усилия. Да, еще придется
поработать. И четверочка кубков дает вам новые шансы, потому что так и бывает. Если мы хотим что-то, чего-то достичь, нужно действовать. И троечка мечей, когда вы уже устали. Знаете, здесь уже от вас ничего практически не зависит. Пажик пентаклей. Пажик — это всегда что-то новое. Так вот, дорогие мои, в вашу жизнь гремят новые начинания. Я соберу карты в колоду, потому что мы будем открывать дальше. Гремят новые начинания в вашей жизни. Смена вашего статуса, приобретение новой профессии, переезд на новое место жительства, перемена ваших отношений на новый уровень. Те, кто является в отношениях, те, кто одиноки, у вас гремит знакомство с человеком, рядом с которым изменится ваша жизнь, ваша судьба к лучшему. Это у нас гремит. И что же стучит, дорогие мои, и карта ключ. Стучат у вас ключевые перемены. И здесь у нас буби по игральным картам. Это перемены в личной жизни и в финансах. И 3 плюс 3 по нумерологии шестерка. Стабильные ключевые перемены. Давайте будем открывать, и с чем они связаны. Дорогие мои, старший аркан императрица. Во-первых, перемены в вашей личной жизни. Вы смените статус, да, вот то, что мы говорили, то, что гремит вашу жизнь. Может быть, кто-то ждал решения каких-то юридических вопросов, какие-то документы, что-то связанное с переездом. И у вас открываются дороги, открываются пути. Те, кто ждал предложения руки и сердца, вы официально оформите свои взаимоотношения, смену статуса императрица в личной жизни. Те, кто одиноки, вы в буквальном смысле слова измените свой статус с человеком, который идет в вашу жизнь. Отношения идут очень стабильные и ключевые. И девяточка жезлов. Девочки, а вам, чтобы прийти к этому, мальчики, расклад общий, перефразуйте, пожалуйста, на себя. Пришлось приложить немало усилий. Это для тех, кто уже является в этих отношениях. Что-то нужно было вам реализовывать, я не буду повторяться. Те, кто одиноки, прошли сильнейший путь трансформации, прошли чистки, обряды для того, чтобы открыть себе дороги на ключевые взаимоотношения в партнерстве с мужчиной и обрести это счастье материнства и замужества. И девяточка мечей, когда вы стабильное, долгое время находились в таких, знаете, очень серьезных душевных переживаниях. Вы боялись, что у вас не получится, что-то не складывалось. То, что касается вашей карьеры, стучит к вам повышение в должности, повышение финансов, доходов и реализация ваших проектов. И пажик кубков, опять пажик, это новое начинание. Дорогие мои, ключевые ваши отношения будут, это будет новое знакомство с человеком. И те, кто находится в отношениях, это переход ваших отношений на новый уровень. Очень маленький процент, когда, если вы в ссоре, в качелях, на расстоянии, вы расстались, и это вернется ваш бывший и сделает вам предложение руки и сердца, и вы выйдете за него замуж, или это касается вашей предыдущей должности или старой работы. Нет. Пажик — это всегда что-то новое. И карта смерть, старший аркан, дорогие мои, однозначно новое. Те, кто ожидает роста в карьере на старой работе, что его позовут, что что-то, старые прервавшиеся отношения возобновятся, нет. Это новые отношения, это смена сферы вашей деятельности, это обучение, это рост по карьерной лестнице. И это новое ваше возрождение.
Вы в буквальном смысле слова вступаете в новый этап вашей жизни. И 7 чаш, когда вы не надеялись уже, разочаровывались, что это произойдет в вашей жизни, нет, здесь золотые чаши, радуга, прекрасный замок. Судьба дает вам эти шансы. Только берите, не унывайте и никогда не смейте сомневаться в себе. И туз жезлов – это ваша победа. И что же стучит к вам в дверь? Победа. Ваша победа над одиночеством, над болезнью, над внутренними переживаниями, над одиночеством. Потому что эти перемены напрямую будут связаны с вашей жизнью личной, с вашей карьерой и с вашим статусом. Если вы были одиноки, то вы переходите в новый статус. То, что касается работы, карьеры и финансы, все возобновляется. Многие из вас обретут свое ключевое место в жизни, приобретут профессию, которая станет ключевой. И то, во что вы так долго вкладывались, принесет вам в конце концов результат хороший и стабильный. Что гремит, что стучит и что на вашем пороге стоит. А на вашем пороге стоят известия. Карта письмо. И 2 плюс 7. 9 по нумерологии. Новости стабильные, новости хорошие, новости, которых вы очень давно ждали. И давайте будем открывать, с чем будут связаны эти новости и радостные известия, которые вы получите. И 3 монет. Еще раз нам Таро говорит, что то, над чем вы так долго работали, то, к чему вы так долго стремились, вау, и 6 кубков. То, что касается ваших отношений, личных взаимоотношений, вы хотели, вы стремились, вы предпринимали действия для того, чтобы перейти на новый уровень в своих отношениях. Это раз, те, кто является в отношениях. Чтобы, может быть, заключить, выйти замуж, создать семью, но что-то вам препятствовало, да, вы ждали каких-то документов еще по письму, и из-за этого вы не могли узаконить ваши отношения. И посмотрите, что идет. 10 кубков, карта семьи, карта радости, карта успеха. Вы в конце концов получаете новости, перед вами открываются дороги, и вы в конце концов съедетесь, сойдетесь с человеком, выйдете замуж и обретете все то счастье, о котором вы так долго мечтали и к которому вы так упорно шли. То, что касается вашей карьеры, это также однозначно. Вы выходите на стабильный уровень. Кто-то откроет свой бизнес, и кто-то как-то начнет его строить немножечко по-новому. И самое интересное, многие из вас начнут работать из дома. Это может быть работа в интернете, интернет-магазины. Работать будете не из офиса, а из дома на удаленке. Но это принесет вам настолько много радости и спокойствия. И посмотрите, эта карта у нас уже выходила, она снова выходит, 7 кубков. Когда вы потеряли уже все надежды и махнули рукой и сказали: будь что будет. А так оно всегда и происходит. Когда мы перестаем ждать, чудеса случаются. И башня разрушения, еще один старший аркан. Ваше одиночество, ваше переживание уходят, потому что вам больше не о чем. Когда мы отпускаем ситуацию, ситуация начинает работать на нас. Пожалуйста. И 2 жезлов, когда золотые врата открываются перед вами. Сама судьба открывает вам вот эту золотую устеленную дорожку к счастью, к успеху, к процветанию. Принимаете только это. Дорогие мои девочки, императрица, она у нас уже была. Вот никогда не устаю удивляться, как работает магия. Вот так сегодня разговаривают с нами высшие силы. Святочные гадания, они очень-очень сильные и очень правдивые. Дорогие мои, когда бы вы ни нашли этот расклад, он всегда будет для вас актуален на тот момент, когда вы нажали «посмотреть».
Дорогие мои, посмотрите, да, здесь у нас карта письмо, карта дома и семьи и двоечка жезлов, когда открываются перед вами все дороги и пути Вселенная открывает. К чему? К смену статуса. Вы обретете свою долгожданную семью, свою вторую половинку. Для кого актуально рождение ребеночка. Может быть, были какие-то трудности, да, во время беременности, и вы сейчас счастливы, да, и благополучно родите счастливого, здорового малыша. Но так или иначе, все, что связано с вашей личной жизнью, с карьерой, смену статуса, вам Вселенная открывает эти ворота. Знаете, как говорится, зеленый светофор на вашем пути. Все дороги открыты. Многие получат повышение, но самое главное, здесь идет новое. То, во что вы вкладывались, учились, развивались, может быть, курсы, квалификации, повышения, открывали свой бизнес. Пожалуйста, еще один старший аркан, нулевой аркан. Все идет новое. Это не то, что разрушилось и приобретет какой-то, возродится в каком-то другом начинании. Нет. То, что разрушилось, то, что ушло от вас, оно ушло навсегда. Это новые возможности, это новые знакомства, это новые чувства. Те, кто в паре, это переход на новый этап ваших отношений. Те, кто женаты и замужем, вы, может быть, кто-то давно мечтал о покупке своего дома, своей квартиры. Вы, в конце концов, его купите, вам судьба дает такие возможности. И в этом новом доме, в этой новой квартире вы в конце концов решите, что вы сможете себе позволить рождение малыша. Но здесь также проигрывается для одиноких, для тех, кто еще не является в отношениях, не является в паре. Судьба перед вами открывает все возможности. Просто берите, не сидите на месте, под лежачий камень вода не течет. Объявите Вселенной, что вы готовы, что вы действуете, что вы что-то делаете, и вы посмотрите, что вы даже в один такой наступит миг, момент, и вы не поймете даже сами, как дверь за дверью начнет открываться в вашей жизни. Знаете, когда-то в детстве бабушка сказала, знаешь, а счастье, оно бывает разное. Я думала, ну что за глупости, счастье, оно ведь счастье. Это когда все идеально, все хорошо, абсолютно все. И только теперь, спустя годы, я начинаю его понимать. Счастье не абсолютно, оно относительно. Счастье, когда здоровы дети. Счастье, когда есть кому рассказать свой сон. Счастье, когда есть о ком подумать в одиночестве. Счастье, когда есть кому подумать о тебе. Счастье, когда есть дом, в который хочется возвращаться. Счастье, когда на душе покой. Счастье, когда твои дети выросли достойными людьми. Счастье, когда у тебя есть утро. Счастье, когда тебе звонят. Просто так. Счастье – это просто отсутствие несчастья. Счастье, его на самом деле так много, а мы его все ждем и ждем, не зная, что оно-то бывает разное. Счастья вам и вашим близким, мои дорогие. Я от всей души желаю вам и от всего сердца счастья и благополучия. Я благодарю высшие силы. Я благодарю эти замечательнейшие колоды карт. Я благодарю хранителей моего рода. И до новых встреч. С вами была я, ваш личный таролог Валентина.